Можно проверить, куда... О, Господи, прошу прощения. Что такое? Ты что-то обронил? И не забудь приготовить гусям. Я извиняюсь. Если ты за объедками пришел, то кухня наверху. Хотя вряд ли. Если ты за едой, то при... Ты вер... Вот или хоть... Дай по... Ты смотри... Я т... Спасибо. На здоровье. Курва, чем это воняет? Ты? Что ты тут делаешь? Я точно рехнулся. Все. Извини. Хочешь? Yes. Не. Я... Мне ну... Не... Yes. Что с... На... Будь 3 дня. Мне. Я к Прав. пути го... Попрошайки. Он приговаривается к